я сторож, я ну, це на под худи, ходив, побачил побачив Где-то в 7 утра. Так тут людей не было, так? Людей не было. Хозяин уже знал. Это дачи. Это дачный кооператив. Чи казалось, что смерть, ураган. Это снаряды, это старшина. снаряд, это ракеты. Ну вот соседи говорили, что именно в 12 часов где-то приблизительно услышали то, как громкий хлопок какой А кому вы звонили уже? Ну, я позвонил председателю кооператива, хотел позвонить в МЧС вот, в милицию, но, естественно, не, не дозвонишься ни до кого. Вот, потом председателю кооператива позвонил, она поехала, и вот ребят э, двоих военных привезла сюда. Вот они посмотрели и сказали, что скоро приедут какая-то группа, которая должна ее отсюда убрать, эту ликвидировать эту ракету. Сапера, да? Якобы? Ну, якобы да, сапера. Запрещено, ви знаєте? Добрий день, а працює магазин? Ні. А чому не працює? Чому не працює магазин? Не знімайте, девушка. Тут же написано, що з 8 до 20. До свидання. Одно магазины не работают. Да, вчера да, вроде бы работал? работал. Вчера а не ТБ? Нет, говорили, что вчера уже АТБ я не работал. работал. А еще какие-то магазины есть в городе или только рынки? Вы знаете, мы на рынок ходим. Хлеб да на рынок. Есть там бокри, есть пар, есть магазин. То есть, в принципе, продуктов хватает, да? Да. Пока нормально это А ты сегодня стреляла-то? Да? Сегодня стреляла. Да, ночью. Вот, ночью у осколки попали. Не знаю, вот воронки, смотрите. Все, пошли. Видите воронки? О, вот осколок какой блескучий, как золото. Вот видите воронки? А вы здесь работали, да? Да. А сейчас что думаете делать? Что я не знаю, что делать. Без работы теперь. Все. А что здесь было? Парикмахерская. Здравствуйте. Здравствуйте. Что у вас как тут дела? Можно, ну, не видно. Можно, там да? все нормально? А, внутри, красиво. внутри нормально, да? Добрый день. А кто это бомбил? А как вы думаете, кто это мог бомбить? Ну, местные, местные говорят, что украинские войска. Насколько я знаю, это был артиллерийский обстрел с той стороны. И били периодически четыре раза. Все, что я вам могу сказать. Ночь. Окна выбило, с чего стреляли, кто стрелял, непонятно. Не видно. Так а ликари, их хворя, я так разумею, эвакуированы. Никого, уже, да? пострадавших нет, никого мы не эвакуировали. Больница как работала, работает в том же режиме. Мы оказываем помощь всему гражданскому населению. На нас население города и два прилегающих района. Куда мы можем эвакуироваться? Кто? Бросить на произвол детей, стариков, гражданское население. Никогда мы не будем эвакуировать. То, то все не тут находятся. Все раненые, гражданское население, все находятся здесь. Больные находятся здесь. Дети и женщины, беременные, на сохранении. Все лежат здесь. И сколько людей сейчас в лекарнии? 96. Чем больше военных действий, тем больше работы. Мы выполняем свою работу до конца. Все нормально. Взаимодействие, координация отсутствует как таковое. Планы штаба АТО – это бред сивой кобылы. Но чтобы ты понимала, формально два приказа, ложишь на карту. Это выглядит примерно следующим образом. Вам предлагается прорвать оборону, войти в окружение, разделиться в окружении на группы по 10 человек и каждой группе зачистить по населенному пункту. Ну, то есть, такая веселая веселое предложение такого экстремального суицида. Странный? Наши, наши радиостанции, извини, это туристические радиостанции. А, выбросил ее. Кого есть с собой? Вот, покажи. Это туристическая радиостанция. Банальная обычная туристическая радиостанция. Она абсолютно непригодна для работы на зеленке. Она издает звуки, она светится и она маломощная. Фангельдон мы ее Транспорта нет тоже, да? Транспорт? Ну, вот у нас есть транспорт. Вот эта машинка, это частная машинка. Это абсолютно частная машина. Это был списанный БРДМ. Его поставили на ход и подарили нам. Опять же такие волонтеры. Вот войска. Вот доблестные войска. Воюем на маршрутке, на пазике, ну, да. убитом, на порванном... Этом... А где буханка? На, на буханке? Если нам сейчас горлышко от... отрежут бутылки, мы оказываемся в Виловайском котле номер два. Как можно вывести людей без приказа? Объясняю, там еще остались остатки первой танковой. Мы держим мост, чтобы они смогли выйти. Как только они уходят с моста, через мост покидают сюда, втягиваются в тыл. Мы садимся им на плечи, что называется, и идем следом. Куда скажут на такой рубеж и Просто мы не уходим до тех пор, мы держим мозг, пока не пройдут остатки наших первых танка. Вот это вот задача. Вам хватает машины и бензина. Машины и бензина. Машины все наши видела. Честно, не хватает. Это не машины, это вообще это корчи из ламки. Мы уходили с Ленина. Машин не хватает. Для нормальной работы техники не хватает. Просили и со военных. стрелковым вооружением против минометов. Это вообще не война. Просто суицид. Так а скільки ви думаєте, якщо ви без команди, скільки ви зможете протриматися, наприклад, якщо вас будуть атакувати? Я не знаю. Декілька. Декілька. Ну і десять! Які години? ви бачите, яка в нас зброя. Ну що ми проти танків зробимо? А як грати накрити нічого? Просто? Ні в кого не стрілю, що загине, то і все. Безвідки? Сабадки. А що ви тут робите? А ми біженчики. А з ким ви тут живете? З мамою. А де мама? А мама там, в домі. А пішов покажеш? Пошлі. Добрий Добрий день. Добрий день. Будь ласка, чому ви не, не, не евакуюєтесь? А? Не, не, не виїжджаєте зі щастя чому? А, а чому я потрібно виїжджати? А знаєте, якщо б тут було куди їхати, ми б їхали. Я уїхала якщо з села Сабовки, я довірила свою життя своїм солдатам. Вони мене не обіжають, вони захищають мене, моїх дітей. Вони спасли їх ціною своєї життя. Так, що? Харків не наче я та... Нет. Правильно. Это, это наша страна, но не моя родина. Моя родина здесь. Здесь моя земля. Здесь похоронена моя мама. Если я согласилась выехать с села сюда, это недалеко. Это всего лишь 16 километров. Я могу пешком прийти домой. Куда? Я не верю нашему государству. Я не куда? верю Порошенко. Во-первых, объясни, куда? Во-первых, я ну, не верю Порошенко. Куда? Ты приедешь туда, в Киеве, дальше что? Две недели и все? Если ты умеешь. Ну, приедет? в разбитую хату. Я приеду в разбитую хату. А я не буду. Все, ты меня задрал. Ты едешь по не едет, тебя... а, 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 а... Что, вы не будете Пишите, уезжать? Не а? будете уезжать? А? Чего? Обстреливает город, знаете? Знаю. Понимаю. Чем ты ее кормишь? То есть она все едит. И печенье, и Слазь. А? Какая-то зурная война. Вот отписка, которая была. Пидор обстрел, а потом вот очень. С пьет до сих пор, и человек в уже 33-й. Четыре месяца нахожусь, и все четыре месяца катаются тапки, каждое утро. Тут весело, тут весело. Вот сегодня именно интенсивно в ту сторону лежат. Из счастья. Вчера, да, да сегодня. Все время все туда, вся техника туда двигается. Вот так. Вот. Переживаете, да, что отступают? Да ну конечно, ну как вы думаете? Вдруг что-то начнется. Я не хочу здесь сидеть. Вы сами подумайте, я с девушкой, зайдут сепаратист. Не будет ко мне спать кровать. А я еще не знаю, что будет с девушкой. Да? Я тоже же этого просто здесь не оставлю. А вы не знаете, что сейчас происходит, что русские войска подошли? Ну, это мы видели. Вот тут мы сидели только что на пляжу, за веселой, ну, возле веселой горы там стреляли, а все. Это мы не знаем, что подходит. А что делать не знаете? А что мы можем сделать? Мы сироты, за нас отвечает государство. Так что мы можем сделать? Документы все нет? За кого? не. За За нас они отвечают. Ну, здесь директор, он, получается, как наша опекун. Uh -huh. Зам. Так а где они? Где эти люди? У них рабочий день закончился, все, они пошли домой. Добрий день. Будете відступати? Ми Шуметець взяли і замінували її. На той випадок, якщо буде прорив, ми її просто грохнемо, щоб Луганську електроенергія не досталася. З міста не виходите? З міста виходити ніхто не буде. Залишаємось тут, укріпляємо зараз оборону, з нами фактично 4 батальйони міліції. О. Вони вирішили не тікати так як деякі, а тут з нами разом воювати. А золоті ворота залишаються чи... Ну, там з керівництвом непонятно. Вони вчора ходили, шукали машини, щоб тікати з міста, але сьогодні зранку я був в розположенні, командира не було. Частина народу хотіла тікати, частина народу має намір залишитись. Як приймуть вони рішення, не знаю. Не переживайте, що буде така історія як з Іловайськом. Скажімо так, у нас між підрозділами зараз налажена взаємодія, тобто є зв'язок. Є зв'язок з вищим командуванням, який прикриває нас артилерією і іншими видами зброї. Те, що кажуть, що е, тікають, це неправда. Йде ротація. От, то, що підрозділи е, тяжко воювали протягом декількох місяців великі понесли втрати, От, через що зараз відводяться е, на ротацію, От, перепочинуть пару днів і надалі будуть виконувати свої обов'язки. На, на їх місця зараз вводяться свіжі сили. А де вона зараз? Де, де базується? Тому що ми бачили тільки техніку, яка виїжджає. І не бачили техніку, яка заїжджає зовсім. Менше треба спати. Не все потрібно знати журналістам. Ні, досить. І простим громадянам. я знаходився в Новайдарі. Там у мене є розстріл. Находився вдома. Що це взорвалося? Був гріх. По моему мнению, это была ракета Земля-Земля сначала. А потом добили торнадо. Как военные могу сказать, это были большие взрывы. Это работала серьезная техника, не советских годов, новые разработки, так как по сотрясению земли, это примерно, мне кажется, либо полтора, либо два, либо полтора, либо два процента, как называется, шкала землетрясения. Потому что действительно чуть окна либо водах, просто даже упало. Я ребенка отнес в подвал одного, второго отнес. Я отвел родственников в подвал. Звонил потом своему начальнику, спрашивал, что происходит. Он говорит, не паникуй, все нормально вроде. Звонил потом на передовую нашим, а это тоже тишина. Нашу артиллерию просто разбомбили в пух и прах, непонятно откуда. Но это понятно всем, получается, соседи били. С другого места не могли бить. Так как спереди наши, сзади наши. Я видел, как этот жить разрастался просто. От града, от артиллерии гриб не возрастается такой большой. Это должна быть минимум ракета, я не знаю, каким эквивалентом, чтобы такой гриб подняла. Большой был огромный гриб, как при мини-атомной бомбе. Поднялся большой сначала огненный, потом дымовой гриб. И он стоял, на минут шесть. Вот даже дымом не сносил. Значит, дым был густой. Я молю Бога, чтобы там хотя бы кто-то уцелел.